всем привет, мои дорогие друзья, с вами Мистер Геймерс, и сегодня я выложу видео, чтобы все знали, что вышла версия Майнкрафта 1.11.01. И да, эта версия вышла вчера, 22 февраля, и прямо в этом видео я все покажу. Только вы не обращайте на другие. Просто я лежу в кровати и прочайки ширкали. Графический стол. Он вообще не работал. Его можно зайти. Раньше он был как бы просто так. Второе. Костер. Костер теперь он может собираться в целую кучу. Я сейчас покажу, что он умеет. Вот так ложим. Вот так мясо. И ждем минимум 45 секунд. Сейчас подождем. Кстати, вот такую я вот себе построил как бы лабораторию. Но она в каждом видео, в каждом обзоре про Майнкрафт будет меняться. Вот. Как вы видите, уже все. Вот оно, готовое мясо. Так, второе. Это у нас коптильня и плавильная печь. Они как печка работают, только быстрее мясо жарят. Точило. С точилом я все еще не разобрался. Второе. Это вот такой у нас вот столик. Но не брой. Можно взять книгу в руки. И вот так. И потом можно писать в этой книге. Второе, это у нас, как его там, компостер. Берем любой овощ. И вот так налаживаем. Вот. И из этого всего мы можем получить костную муку. Второе, я думал, что убрали это. Это бочка. Раньше было открыть. Теперь ее можно открыть. Это лучше. Вот. У нас есть камень-тес. Это... Сейчас я возьму камень. Где у нас камень? Вот такой вот камень. Берем камень. Сюда ставим. И я могу здесь сделать вещь какую-нибудь. Так. Второе. Ну, не знаю, какое. Но еще здесь добавили анимацию колокола. Вот сами прислушайтесь. Добавили вот такой вот флаг. И что еще есть? Здесь у нас есть вот такая, делать всякие фоны. Теперь нам это облегчит работу, делать узоры. Вы можете вот так взять и вот. Хотите, берите вот эту бумажку, и она вам поможет сделать там лицо какое-нибудь. Вот. Ой. Вот. У нас получается вот такой вот лицо крипера. Перейдем к следующему. Ягоды. Я давно не мог найти, но теперь есть кусты. Их можно сломать, и оттуда выпадет ягода. Не обращайте вот на этих слизней. Монстра. Яйцо монстра. Вот это. Он теперь... Это какая лошадь, что ли? Мажора или как его. Добавили какого-то... Сейчас прочитаю. Сейчас я вам прочитаю это. Бродячего торговца. Вот этот торговец. Я не могу с ним на расстоянии. Вот. Здесь добавили. Здесь, когда торгуйся, еще лучше все. Но добавили. Ой, извините. Добавили новых селян. Мелкодел. Вот это почему-то еще не работает. Вот торговец. Это церковник. Что еще добавили? Здесь и добавили эти. Графика стала получше. Сами смотрите. Раньше доски были такие, а сейчас они, смотрите, какие. Раньше были доски так себе, а сейчас они стали еще лучше.
Так, ну, кажется, все. На этом видео подходит... Извините, но я забыл вам показать очень хорошую штуку. Щит. Вот такой вот щит, вы можете им защищаться. Но думаю, на этом наше видео подходит к концу. Всем пока. Ставьте лайки, пишите комментарии. Пока-пока.